Какая была ситуация в счастье, когда ты ехал из тобто що что там? Потому что все одно, магия как бы не хотела, до конца всего не передают. Ну, в счастье формально перемирие. Мы пока не ведем официальных боевых действий, да? но артиллерия работает справно. И бывает уже такое, что заснуть без постоянной канады над головой довольно сложно. Хотя в плане контактных боев, в плане соприкосновений с диверсионными группами сейчас этого стало меньше, к счастью. И линия фронта стабилизировалась относительно. А какие ожидания сейчас? Вот, все, ну, т. Т. какие ожидания, что так будет на я не знаю, месяцы? Чего вы сейчас ждете? Чего-то Ну, я не берусь что-либо прогнозировать, потому что в последний год, как мы все видим, ситуация меняется буквально в считанные минуты. И события творятся подлинно исторические. Поэтому Пожалуй, некое развитие событий будет, но как бы, его нюансы ⁇ это скорее дело ближайшего будущего. Сейчас мы надежно защищаем границу. Слово НРДР, фактично. Да? Ну, і э, максимально свої і як там яка ситуація з людьми, ми постійно щастя чуємо історії про те, що то пенсії не платять, є дуже складна там, фінансова ситуація в людей. Чи там ну, зима, холодно, їжі бракує? Чого бракує людям все ж таки? Ну, на фоні того, що твориться в ЛНР, да, откуда теж ми постійно отримуємо інформацію. Щастя, Ситуация неплохая. Там есть отопление, там есть электроэнергия, там постоянно приходит украинская гуманитарка, в конце концов, да, работают магазины, работают социальные учреждения, дети учатся в школах. Да. Как бы больницы функционируют нормально. То есть, в принципе, жизнь там налаживается постепенно. И вот с момента наиболее ожесточенных боев в там, августе, в сентябре, да, прошло уже довольно много времени. В принципе, ситуация стабилизировалась. Хотя люди, конечно, часто недовольны все еще украинской армией. Мы прямо об этом говорим. Но настроения на Донбассе очень сильно изменились. Как? Что изменилось? И как вы, взагалі спілкуетесь с местными? Ну, местные... Опять-таки очень разные встречаются. Есть те, кто с самого начала поддерживал Украину, и таких, вопреки стереотипам, довольно много. Есть те, кто пришел к лояльному отношению к Украине в ходе войны, потому что многие из тех, кто был настроен изначально пророссийским. Рассчитывали на повторение крымского сценария, аннексия и приход России довольно быстрым образом, да, интеграция в российские структуры, обеспечение Федерации всем, всем необходимого. Да. Но случилась война, случилась война страшная. Да. ЛНР показала свою явную неспособность обеспечить нормальную жизнь даже при поддержке Российской Федерации что совершенно очевидно. И люди стали понимать, что любой мир да, лучше там, войны, и поэтому как бы, симпатии к Украине выросли, потому что Украина дает совершенно конкретные блага этим людям. Да? То есть они, по крайней мере, не голодают, они имеют там, социальные выплаты на этих территориях, они могут нормально жить. И поэтому как бы, процент изменился с начала войны по отношению к поддержке и неподдержке Украины.